Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Сегодня 7 декабря 2022 года. И я хочу вам рассказать три хорошие новости. Первая новость касается нашей Германии. Вчера всю ночь были задержания. В Германии арестовано 25 человек по подозрению в подготовке вооруженного переворота. Федеральная прокуратура заявила, что Генрих VIII, которого группа планировала назначить новым лидером Германии, связался с российскими официальными лицами с целью переговоров о новом порядке в стране после свержения правительства Германии. В этом ему якобы помогала россиянка. И очевидно, что за этим делом, конечно же, стоит террористическая банда ФСБ. Это одна из хороших новостей, очень хорошая новость, так как на этих 25 людях, скорее всего, не остановятся, будут задержания других пособников Великого Рейха, Великой Империи, которую хотели воссоздать разные товарищи тут в Германии. Вторая новость не менее приятная и хорошая, которая, можно сказать, которая уже двое суток этой новости, двое суток прошло с тех пор, как нанесено 3 удара. Украинские беспилотники в российском тылу. Рано утром 5 декабря украинская армия нанесла с помощью беспилотных летательных аппаратов удары по российским военным аэродромам Энгельс-2 в Саратовской области и Дягилево в Рязанской области. Сутки спустя с помощью беспилотника был атакован еще один российский военный аэродром Халина к востоку от Курска. Друзья, это говорит о том, что фашистская Россия наносит по гражданской инфраструктуре удары, а украинские вооруженные силы бьют строго в соответствии с введением правилам, законам войны именно по военным объектам. Все объекты, по которым Украина нанесла удары, это военные объекты. Более того, они расположены в 650 километрах от границы от Украины. То есть Украина обладает достаточным оружием, достаточно мощным дальнобойным орудием, которые могут лететь на такое расстояние. В связи с этим хочется сообщить, что готовятся в Белгородской и Курской области, формируются, создаются отряды территориальной обороны. Друзья, украинцам это будет очень понятно, что такое отряды территориальной обороны. Так вот, война через почти 10 месяцев возвращается туда, откуда она пришла. Ну и третья новость, о которой я уже можно сказать, недель, наверное, назад предупреждал, это о том, что сегодня Путин, Патрушев и другие террористы провели совещание, где они готовятся к обороне Москвы. Да, друзья. Сейчас только это они уже озвучили. Было понятно, что они уже давно готовятся к обороне Москвы. Некоторые заводы, некоторые очень важные объекты спускаются под землю, в метро и готовятся бомбоубежища. Это говорит лишь о том, что Украина спокойно может бомбить Москву. Слава ЗСУ, слава Украине, все будет Ичкерия. Господи, благослови Америку.